путешествуем. Смотрите, вот у нас вот такая ситуация. Мы сейчас находимся на 2370 метров. Высота над уровнем моря. Представляете, да? И вот сейчас здесь вот такие вот коровки. Видите, да? Такие Красивые, хорошие. замечательные коровки. Проходят дорожку. Да. Вот приходится их потихонечку здесь А объезжать. их много. Не спешим, ничего, едем, да, их очень много. Красивые такие. Стоят, ждут, смотри. Да, стоят, ждут нашего проезда. Красавица. Молодцы. Да, все, спасибо, что нас смотрите, ребятки. Хорошего нам дня.